песни военных лет посчастливилось пассажирам одного из рейсов. В честь юбилея Великой Победы для них устроили настоящий концерт в небе. Это стало приятным сюрпризом для улетающих и полезным опытом для экипажа. С высоты 10 километров. Репортаж Дмитрия Аполлонова. Май, вовсю щебечут птицы, и парад идет в столице. Рабочее место бортпроводников не как театральное закулисье. Здесь переодеваются, повторяют тексты, после чего выходят к зрителям. И вот уже по салону Боинга разносится до боли знакомые мотивы, на удивление пассажиров, ведь такого они сегодня точно не ждали. Это День Победы! Знакомые всем слова песни сегодня звучат над мирно плывущими облаками. Они летят вместе с самолетом над землей. В каждой строчке напоминание о подвиге предков, о цене мира, о единстве народа. Артисты, среди которых даже сами авиаторы, едва скрывают легкое волнение. И это понятно, ведь в таких условиях они еще не выступали. От того, что в самолете, конечно, и шум, голос своего не слышно. Люди поддержали, специально песни выстроили по нарастанию настроения, и люди все раскачивались и раскачивались. За окном иллюминатора плывут белоснежные облака, а в салоне самолета словно эхо разносится мелодия, ставшая символом героизма и стойкости народа. И вот уже сами пассажиры буквально рвутся к микрофону. Тишину между песнями это аплодисменты, продолжительные, искренние. Заведующий была детским садом и была культурно-массовым сектором, вела там все юбилеи, концерты и свадьбы. Ну, пела, естественно. На обед предлагают солдатскую кашу, вкусную гречку с тушенкой, на десерт праздничное пирожное, а уже на сытый желудок торжественная церемония награждения победителя в специальной викторине от Авиаки. Ответить нужно на вопросы, связанные с историей Великой Отечественной войны. Настоящих знатоков оказалось немало, сразу 10. Со школы уроки, когда были, у нас учитель истории очень хороший, очень подробно рассказывает. Дарили. Какую критику? Я сейчас могу посмотрела. Потом ручка, которую я запомнила, счастливый листочек. В роли ведущей концерта сегодня бортпроводник Инна Царевская. Ей вдвойне сложнее. Нужно выступать, при этом главное выполнять основную работу, где комфорт и безопасность пассажиров превыше всего. На миг забыли, что мы летим куда-то. Нет, мне стаж 30 лет. Я никогда не забываю, когда я лечу. Я здесь уже дома себя чувствую. Турбулентность слегка тряхнула крыло самолета, но никто не обратил внимания, а уже вскоре появляются очертания города на Неве. 7-часовой полет прошел как никогда быстро, а когда шасси коснулись взлетной полосы Пулково, аплодисменты звучат громче, чем обычно.